Здравствуйте, уважаемые друзья! Вот в таком состоянии у нас сейчас мойка. Выложили мы плиточку. Сидим здесь с Сережей, кумекаем, что и как дальше делать. Сверху уже плиточку почти выложили до низу. Без происшествий у нас, как говорится, никогда не обходится. Где-нибудь что-нибудь происходит. Все делаем, доделываем, переделываем. Возникают некоторые проблемы, но мы с ними успешно справляемся, да? Мойка у нас сейчас преобразилась немножко. Чуть-чуть мы делаем. Доводим все до ума. Сейчас, как видите, мы выставили маячки на пол. Остался нам совершенно прям тонюсенький слой подзалить. И все, у нас пол мойки будет готовый уже под плитку. Собрали вот такой угол уже под душ. Будут некоторые изменения в угол, мы еще добавим, декоративную, так сказать, накладочку, куда будет крепиться смеситель. Я сделал немножко воздушную подушку, чтобы, не дай бог, у нас вода зимой там не промерзла, потому что вода будет идти по верху под потолок и заходить туда в угол. Но это мы позже чуть вам объясним. В мойке мы уже, вот немножко видно, трубы проложили, теплый пол, раскидали трубы, залили кое-какой слой, как бы трубы заделали так, чтобы они у нас как бы держались, не шевелились. Хотя вообще сам процесс у нас это вот так, немножко неровно, но ничего страшного. Изначально положили мы отражайку на черновой пол. Черновой пол мы щебень, где были неровности, залили тонюсеньким слоем, чтобы щебень нигде ничего не выпирал, трубу нашу не повредил. Ну и начали вот в конце, вот видно, то есть уже немножко подзалили. Но смысла заливать, сразу скажу, несколько слоев нету. Посидели мы, подумали, решили выставить маяки здесь, чтобы заливать как бы один раз. Вот так вот у нас это сейчас вышло. Вот где кучка лежит. На нем уже стоит маяк. Сейчас мы это все немножко еще подправим. А здесь вот уже маячки я вчера побольше сделал гипса. Ну и уложил уже так, что он никуда не двинется, маячок. То есть хоть поезд пускай. Вот сейчас все дальше это будем продолжать. Мойку сегодня хотим, вернусь еще раз к ней, хотим залить, чтобы пол у нас здесь уже конкретно был готовый. То есть вот до порога мойку сделаем, дадим ей подсохнуть, чтобы нам здесь можно было спокойно ходить, хранить инструмент, потому что сейчас у нас все в парилке, там уже место под полок занято. Ну и здесь вот сейчас мы будем дальше продолжать маячки выставлять, потому что там у нас не хватило метра по полтора. И в середку еще один добавим. Все сделаем. Котел у нас получился вот так вот. Тоже сразу покажу. Сама дверца. Дверь стеклянная. Вокруг хромированная рамка, пока это все ничего не убирали. Сверху решили сделать вот такую полочку. Тоже уже все готово. Ну так, что-то положить можно будет. Ну, то есть удобно. Короче, решили сделать в виде камина. Практически полноценного. Ну и здесь у нас потом уже будет зона. Но это опять все в процессе. Все покажем, расскажем, что, как, зачем, почему. Вообще надо сделать ролик, подсчитать наши расходы. Сколько мы уже потратили. С учетом котла, кирпича. Вот, наверное, последние записи 2-3 закупались мы в Леруа. Ну, во-первых, это попутно нам. Часть покупаем, конечно, на рынке, потому что я работаю на рынке, и кое-где можно взять халявный материал. Где-то по базе, например, как плитку, по акции мы взяли, причем по акции на базе. Вот такие вот дела у нас происходят. Труба вот еще осталась, то есть вывели мы, уже здесь у нас будет электрокотел, вывели выход, или вход, наоборот, будет у нас здесь, а другой выход, получается, вон труба торчит, вот ее видать, то есть сделаем, там у нас опять будет, как правильно, вязка в систему, но это чуть позже, то есть тоже по теплому полу и вообще по отоплению. Я, конечно, не шарю, просто вызвал мастера, который мне показал, объяснил, сделай выход здесь, сделай вход там.
И получилось так, что я взял, раскидал. Для пола не стал я покупать никакие крепления. Купил такую сетку, раскидал ее. Ну и, в принципе, стяжками стянул трубу. Да, кое-где есть неровности или там косячки какие-то. Конечно, сейчас профессионалы будут немножко осуждать, кто-то даже подсоветует правильно. Поэтому, ребят, читайте комментарии, пишите комментарии. Может быть, кому-то на моих ошибках даже это и будет уроком или даже плюсом большим. В принципе, для этого мы канал и создали, и делаем, чтобы на моих ошибках где-то кто-то учился, где-то, может быть, наоборот, я даже правильно сделал. Поэтому вот такая вот ерундовина у нас происходит. Дел, конечно, полно. По наружке у нас тоже получается. Сейчас вот выйдем, покажу. Дверь надо будет нам тоже переделать. Дверь у нас бэушная, стояла в подъезде у кого-то. Тоже как бы отдали. Поставили в таком она плачевном состоянии. Надо будет и зашкурить, зачистить, покрасить. Здесь вообще планируем навесик сделать, потому что на зиму, если даже в баньке у нас будет тепло, мы будем открывать, заходить, то все наше тепло будет выходить. Ну и остается, конечно, дело за малым. Остается потихоньку собрать каркас. Сперва полы, потом каркас под вагоночку. Потом будем ставить двери. Ну и уже будет все к завершению у нас идти. Спасибо за внимание. Ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь. Советуйте. До новых встреч.